Так, я сегодня пришла в Констанце на Вайнахс ярмарку, на рождественскую ярмарку. Но пришла я вовсе не работать, а посмотреть, что же тут происходит, потому что вот полиция контролирует, стоит. Сегодня нельзя открываться и работать, предупреждение, потому что плохая погода, ураган. Хотя погода, конечно, не такая ужасная. Бывало и хуже, но вот закрылись его. Вчера был закрыт базар рождественский и сегодня. Вот хочу пойти пройтись, посмотреть, а что же тут творится и какая же тут погода. Вот уже наткнулась на полицию. Значит, ходят, контролируют, потому что город дал распоряжение, никому нельзя открываться. Вот это 3 последних дня. Завтра еще неизвестно, может быть, разрешат открыться, а может быть и нет. Никто ничего не знает. Все ждут, продавцы. Люди приезжают, тоже не могут понять, потому что объявление дано только... Вот объявление такое повешено. Объявление дано только на интернет-странице. Туда, конечно, никто не читает. Все закрыто. Просим понимания из-за штурма. Ну, штурма, конечно, никакого нету. Еле так чуть-чуть деревья колышутся от ветра. Ну, на озере может быть чуть посильнее, конечно, ветер. Сейчас вот пойду и посмотрю. То есть люди, которые продают, конечно, последние 3 дня, это основной доход. И они его лишаются, потому что место здесь, чтобы взять вот такой домик, надо заплатить 6 тысяч. И 4 тысячи на озере. Чтобы отработать эти деньги, да, тут, конечно, много покупают, много людей ходят, но и большие растраты на все это, чтобы все это содержать, платить продавцам, платить налоги, закупать товары, которые теперь у многих останутся лишние. И никто это не компенсирует, конечно, поэтому... Это очень жаль, что не такая уж страшная погода. Никакого особого шторма я тут не вижу. Вот, ни живой души. Ни живой души. Все закрылось, как будто бы уже все прошло. И основной день завтрашний. И должны приехать много туристов на автобусах со всего региона. И тут народ, конечно, кишит, и вечером пьют глювайн. Все закрыто. Вот так выглядит город Констанц. Это такой вот переход. Сверху железная дорога. И с основной площади Маркштетта мы переходим к озеру. Эта часть называется Хафен, Голденхафен. Гольден. Или Галден, не знаю. В общем, короче говоря, здесь вторая часть уже идет Вайнахсмаркта. Здесь содержать палатку вот эту подешевле. Здесь стоит 4 тысячи. Маленькая 3 тысячи. Но все равно это довольно-таки дорого. И вот здесь все закрыто. Ходят начальники. Все закрывают. Кто-то отчаялся, уже свои хюты делают аббауэн. Ну да, здесь, конечно, небольшой ветерок, но это не такой сильный ветерок. Поэтому вот ребята тут пришли, здесь делают в шоколаде разные вкусные вещи. Здесь все закрыто, все закрыто. Вот начальник стоит, разводит руками. Алло. Все закрыто. То есть потери, можно сказать, огромные у людей будут. Это 3 основных последних дня. Ну, что я могу сказать про себя? Вот моя палатка. Здесь я продавала эти 3 дня, должны были мне принести основную прибыль. Ну и что в пролете? В этом году в пролете. Видите,
Уже кто-то свою палатку разобрал, то есть не надеется, что завтра что-то произойдет. Вот эти, похоже, тоже Брудер Игнасиус масла продавали. Тоже, похоже, будут разбираться. Швайц. Все, никого нету. Все закрыто. Вот так вот я пришла, посмотрела. Да, ветерок, конечно, есть. Ветерок есть. Ну, что нам этот ветерок? Вот он такой совсем небольшой. Ну, жопа Новый год. Здравствуй, жопа Новый год, по-русски говоря. Ну, такие вот небольшие порывы ветра, конечно, случаются, но они не настолько сильные. Дождика нету. Ну, штат Констанс очень и очень строгий. Они вообще не любят никакие маркты, редко их разрешают, но Вайнахсмаркт, конечно, это считается лучший тут в регионе. Не знаю почему, но да, вот так считается. По сравнению с нашими, конечно, русскими вот этими базарами, я сколько смотрю в интернете, это, конечно, мама, не горю, несравнимо. Но, тем не менее, людям надо где-то развлекаться. Вот у них отняли. У одних последний заработок, у других. Так, сегодня 22 у нас декабря. Это, ну, ветер дует, конечно, небольшой, но это никакой не ураган. Абсолютно не ураган. Вот, но по распоряжению города все закрыто. Закрыли этот рождественский базар, не разрешают продавать, боятся ответственности. Может, из вредности, может, свои у них какие-то политические соображения. Но город Констанц очень аррогантный, по-немецки хухнезик такой. Ну, живут богатые в основном люди. Очень дорогое жилье, дорогие цены, и они не стесняются этого. Выживают отсюда нормальное население, которое тут еще пытается жить. Потому что живет многие долгие годы и снимает жилье там еще по старым ценам, или когда-то кто-то что-то купил еще, когда в Германии можно было нормально жить. А сейчас сложно. Вот это все эти прибывшие иностранцы, конечно. Я тут уже 20 с лишним лет живу. А вот эти новенькие все вот прибывают украинцы, беженцы, да, они получают, конечно, пособие. Многие хотят тут остаться, но не нужно много думать. Это все набирают рабочую силу, которую местные не хотят работать, убираться, там за стариками ухаживать. Ну да, конечно, они платят там какие-то деньги, ты можешь как-то жить, если ты там из украинской деревни, откуда ты тоже там работал непонятно кем, но чего-то достичь можно, конечно, можно, ничего не могу сказать, все можно, но в основном идет набор этих всех беженцев для определенных целей. Не надо думать, что это все просто из добра делается. Нет, не из добра, это экономика.